Hello, my friends! И мы играем, возвращаемся в магазин монстров. Я уже какое видео про него снимал, вообще пофиг. Вот, собираем монетки, они нам аж много дают, короче. Вот он у нас. Ребят, я вам что скажу, что вчера я делал. Вчера, как видите, Маракастука вывел. Качнул дворец ветра. Да, качнул. И открылась Медуба на острове Холода. Извините, ребят, что не снял. Потому что мне пришлось скачать остров. Ой, не остров, а дворец ветра. Замок, короче. Очень круто. А чё? Не понял, в смысле сделанный. Ну ладно. Идемте на остров Холода. И у нас тут... Так, где мы ходим? Да чё, кстати? С вами у нас тут Динди Птица! Вот как видите, аж Медуба. Он у меня здесь. Вот она у нас. Птичка. Так, сюда. Дай сюда. Нет. Ее не видно тогда. Сюда поставим. Вот она у нас как поет красиво. 10 тысяч. Ну давайте их вообще до 6-го качнем, это 5-й до 5-й. Прыжка давайте. Мамонта, конечно же. И полизатора. Остров Стены я уже до 6-го всех качал. А, я же главного тоже выводил. Вот он у меня. Ребят, я, как обещал, завтра попробую снять не мальчик монстров. А это... Короче, увидите. Кого с вами будем выводить? Вот пингвана, а потом губку. Давайте сначала пингвана. Он даже с того станет, что ли? Даже не знаю. Кого выводить? Губку давайте или... Ну, губка... Пока у меня мало монстров, так что давайте... Пингвана, потом усталоса, потом зерномеха, потом уже губку. А дальше... Попробуем тумпы. Дидж. Да, дидж. Да, попробуем потом диджа. Ну, короче, как будет. Давайте. Да, давайте. Давайте. Ну не, ну только не это. Что за говно? Зря только гему потратил. Ой, а что это я? Нам же надо вывести. Как там пингвана выводить?
Да я тупой, что ли, ребят, вот скажите. Куда я выхожу? Мне же в магазин нужно. Или усталоса. Не, давайте пингвана пока. Потом усталоса. Ветер и снег. Ветер и снег. Нет, это не пингван, это мамонт. А как там снег и... А там снег и вода, да? Чтобы усталоса вывести. Я, что это? Давайте губку тогда, что ли, про ветер. Ветер растения. Вода. Ветер растения и вода. Да. Даже? Кажется, у нас с вами это губка. Да. Наконец-то. Я не буду ее открывать. Я завтра сниму, как обещал, другую игру, а потом с вами губку откроем. Так, забираем монетки. Дворец у нас. Остров мифов. Ну так себе, украшение одни. Бублинов остров. То одни эти. Так, он у нас 400 тысяч. Вот он у нас главный. Пока пусть будут пятые, ни еда не бесконечная. Ниже не пятый, да? Да. О, плюс 10 тысяч. Вот у нас усталоз с вами. Давайте вот этого ветер камень про первый бок. Вот этого, короче. Пропеборг. Ветер камень. Надеюсь, получится. Ветер и камень. О. Он же, ну да, он. Что еще? Давайте в память сыграем. А кто? Я же не играл. Ну вот битва давайте сыграем. Давайте против кого-нибудь сыграем. Шестой.
Нифига он бомбанул. Давайте обутим его. Все. Ускорили. Давайте еще сразимся с этим. Со всеми. Сейчас мы ему надаем по заднице. Ты ни хрена у него. Вон. Как доучить? Давайте заново его обучим. И обучим. Ребят, подождите, я попробую рекламу посмотреть. Ребят, короче, там не получается. Ребят, я вру. Так. Мой любимый остров — это не холод. А мой любимый остров — это воды за 100К. Так, до кого с вами будем выводить? Вот из баулиста попробуем. Растение, камень, вода и снег. Так, растение, камень, вода и снег. Так, кто он? Это типа... Это что? Усталость у нас получается? Ребята, давайте подождем. Кого на острове Ветра же у нас... Этот, как там, усталость выводится. Давайте подождем. Я имею в виду не ждать, сколько там осталось. Ребята, давайте подождем 23 минуты, я пока остановлю камеру. Ребят, короче, подождали 30 минут, 23 минуты. Вот он, еще 15 секунд, уже 10. Подождем вот тоже. Почему? Устал очень. Ну ты что-то у нас долговато. Красавчик. Он вообще имба. Монстр. Кстати, нормально, я уже продвинулся, хотя нет.
Разместимся с вами. Качнем, конечно. Красиво он поет. Тогда ниже у меня 5-й, да? Этот у нас выводится. Ладно, ребят, наверное, будем заканчивать на этом. Всем, короче, с вами был Ника Плей. Всем пока-пока.